Привет, ребята! На ремонте вот такая магнитола. Сказали, работала, все нормально, но по какой-то причине в определенном автомобиле перестала включаться. Ее отключили, вместо нее подключили другую магнитолу, похожую по качеству на эту, но та тоже перестала включаться уже на обеих автомобилях. И дали одну из них вот на ремонт. При подаче питания она полностью мертвая и никаких признаков жизни не подает. Хотя побегал с щупами. Везде по всем шинам питания, КЗ нигде не обнаружено, предохранитель цел. Как бы все везде хорошо, но не включается вообще. После проверки на КЗ начал проверять, формируются ли все необходимые питающие напряжения. То выяснилось, что вот у нас установлена 5-вольтовая кренка. Вот она, к ней я подпаял провод для проверки. Значит, на эту ножку, которой провод припаян, здесь должно поступать 12 вольт. Средний контакт это земля, и правая ножка это выход. Уже здесь должно формироваться 5 вольт на питание основного контроллера и еще некоторых элементов. Также эти 5 вольт еще подаются на питание контроллера на переднюю плату, которая формирует изображение на дисплей. На вход этой кренки 12 вольт не поступало, соответственно на ее выходе 5 вольт тоже не было, и вся плата была мертвая. Сначала я вызванивать, откуда 12 вольт должно приходить. Оно должно браться с этого транзистора биполярного. Транзистор цел, тоже не пробит, ничего с ним плохого нет. На него питание поступает, и это же питание должно браться на саму кренку. Но это питание по какой-то причине на кренку не доходит. Скорее всего, где-то есть обрыв в самой плате, обрыв этой дорожки, через которую поступает 12-вольтовое питание на кренку. Ну и проще всего это все дело исправить перемычкой. То есть подать принудительно 12 вольт на кренку и все. Что я вот проводом пробовал. После этого магнитола стала в работу и работает нормально. Значит, просто в плате случился обрыв, но каким образом именно на обеих магнитолах я понять не могу пока что. Но вторую магнитолу я еще, конечно, не диагностировал, так как мне ее не дали. Что там в другой магнитоле случилось, я не могу сказать. Но в этой вот такая вот картина. И сейчас я нормально запаяю данный провод, чтобы ним поступало 12 вольт на кренку. И вместе с вами будем проверять. Так, вот запаял перемычку, как видим. Подал 12 вольт на кренку. Подключил крокодилы на питание с лабораторника. Включаем лабораторник. Магнитола ожила, вот часы показывает. Нажмем кнопку включения, и магнитола включается. Все. То есть никаких проблем, как видим, нет. Вся проблема была в отсутствии питания на 5-вольтовую кренку. Вот так вот. Возможно, кому-то такая информация пригодится. Спасибо за просмотр. Пока.